Всем привет! Сегодня соберу вот такую крутую машину. Откроем коробочку. Вот у нас первый пакетик, второй пакетик, третий пакетик, наклеечки, инструкция, шины. Погнали собирать! Собрали первую часть, открою вторую часть. Начнем собирать. У нас осталась последняя, третья часть. Скоро ее соберем. Я Лего собрала. Давайте посмотрим, что у нас тут открывается. У нас тут двери откидываются с двух сторон. Смотрите. И внутри там есть еще руль. Смотрите, когда сверху есть руль, чтобы машинкой можно управлять. И когда машинка едет, там внутри поршень вверх-вниз ходит. Если вот эту штучку поднять, то чуть-чуть капот откроется. И зеркало поднимаются с двух сторон. И они крутятся влево и вправо. Смотрите, у нас впереди маленькие колеса и сзади большие у нас колеса. И у меня есть обзор и на эту машинку. Всем пока!